В пик заболеваемости, как избавиться от кашля быстро и без усилий. Существуют рекомендации, следование которым позволит как можно быстрее избавиться от кашля. Пейте теплую жидкость, некрепкий чай, вода, травяные отвары, компоты из сухофруктов, морсы из ягод. Теплая жидкость смягчает слизистые, способствует разжижению мокроты и помогает ей легче откашливаться. Больше отдыхайте, по возможности останьтесь дома и отдохните. В тот момент, когда вы лежите, обратите внимание на положение своего тела, лучше, если голова находится выше грудной клетки, это также будет способствовать лучшему отхождению мокроты. Увлажняйте воздух, ведь влажный воздух поможет вашим слизистым оставаться увлажненными. Дышать станет чуть легче. Для увлажнения воздуха используйте увлажнитель либо расставьте везде в квартире емкости с водой, также можно поместить мокрое полотенце на батарею. Теплое молоко с маслом какао. Добавьте в теплое молоко мед, масло какао и пейте небольшими глотками, 2-3 раза в день будет достаточно. Присоединяйтесь к сообществу. Будьте первыми, кто узнает, когда мы публикуем новый контент. Ваша поддержка поможет нам создавать еще более классный контент. Нажмите на кнопку подписки, поставьте лайк этому видео и оставьте полезный комментарий. Ваша поддержка значит для нас многое. Удачного дня!